купить себе новую шапку. Шапку новую? Да. А вы знаете, что вот эти вот плиточки выкладывали в форме здания, которое сзади находится? Точно. И в форме шапочек ваших, собственно, тоже похоже. Кстати, да. Посмотри. Почему ты кашляешь? Ты что, простудился? Кстати, многие считают, что если человек кашляет, значит, он простудился. Отошли от Ты меня такие простудился? глаза. Ну, чуть-чуть, я не хочу болеть. Я не Слушай, а знаю. я как-то читала, что кашель медики называют кошмаром лечащего врача, потому что есть на самом-то деле десятки причин, из-за чего он возникает. Может быть, виновата вот простуда, может Почему быть, вот? Может, еще и не простуда у может меня. быть, у тебя неправильная подушка, а может быть, развивается сердечная недостаточность или рак легких, прости. Просто, Я за подушку просто голосую. информацию прочитала. Если такую. что, подушка. Короче, если давно кашляешь, надо обязательно к врачу, наверное, сходить, понять, что с тобой там. Да Ладно? только начал. Вот сегодня и спросит как раз-таки, что там с ним. Мгм. А давайте тогда сделаем тему недели «Кашель в большом городе». Я тут прочитала в одном блоге, что есть список продуктов, которые провоцируют кашель. То есть если вы простудились и будете их есть, то будете чаще кашлять и дольше болеть. А я тогда узнаю, как от кашля избавиться. Потому что самый логичный способ, конечно, пойти в аптеку и купить лекарства. Но какие? Их столько там, тьма тьмущая. А еще мне эксперт рассказывала, что если принимать неправильно лекарство, то может развиться пневмония. Вот это и узнаю Вот сегодня. в ту сторону. Если смотреть. А мы в эту, Маша. Пока! Друг познается в беде. У всех у нас иногда возникает кашель. Но некоторые кашляют неделю, 2-3 месяца и свой кашель игнорируют. Ну, кашляю, ничего страшного. А зря, ведь кашель может сигнализировать о развитии опасных заболеваний. Например, рака легкого или проблем сердца. Как отличить такой кашель и срочно обратиться к врачу? Я направляюсь в театр-музей, где все об этом узнаю. Алексей Леонидович, здравствуйте. Да, здравствуйте. Хухарев Алексей Леонидович, врач-терапевт, кандидат медицинских наук. Вы не удивились, что я вас сегодня пригласила в театр? Ну, удивился, конечно, но я так люблю театр, так что я прибежал, задрав хвост. Да, у нас сегодня тема кашель. Всегда, если человек долго кашляет, почему-то я начинаю думать, может быть, у него рак легких. Вот какой при этом кашель? Может ли кашель быть вообще единственным симптомом? Ведь рак Может. легких такой распространенный. Может, но опять же, тут желательно посмотреть на человека. Если он курилка, там садит по 2 пачки в день, особенно если этот кашель длительный, сопровождается кровоохарканьем, тут уже у нормального доктора должна прийти в голову мысля. А не сделать ли мне рентген или КТ? Такое еще может давать туберкулез. Ну, в общем-то, мы, наверное, вынесем его за скобки. То, что касается опухолей легких, то да, если хронический кашель с кровоохарканием без температуры вот, у курильщика с большим стажем, такая идея должна в голову приходить. Еще одна причина хронического длительного затяжного кашля – это развитие рака легких. А вот что касается сердца, вот я читала, что бывает сердечный кашель. В каких случаях он появляется, насколько это распространенная история и какой при этом кашель? Ну, это так называемая сердечная астма. Вот, она возникает при правожелудочковой недостаточности, когда правая часть сердца, которая гонит кровь через легкие, начинает халтурить из-за того, что что-то с ней было не так. Хронический кашель при сердечной недостаточности, собственно, но это не первый симптом. Основное, что я хочу сказать, что и одышка, и кашель, в общем, у таких пациентов кашель возникает в основном в положении лежа. А когда они садятся, им становится легче, потому что когда лежа, у нас и сердце, и ноги, и легкие все находятся на одном уровне. А когда мы сели, свесили ноги, излишек жидкости и крови сваливается в ноги, и легкие разгружаются. И человеку становится легче дышать. Вот это вот верный признак, чтобы заподозрить, что хронический кашель, особенно ночной, связан прежде всего с сердечной недостаточностью. Но кроме вот вышеперечисленных проблем, которые могут давать такой кашель, есть еще несколько, значит, других достаточно частых причин. Причем при них врач не обязательно начнет вас лечить таблеткой.
Вот. Он может вам дать какие-то советы, потому как простыми манипуляциями можно облегчить ситуацию. Скажем так, простых, но весьма действенных советов. Например? Например, изменить положение кровати, приподнять верхние ножки, ну или поменять подушку. Звучит интересно. Давайте тогда подготовимся, и вы мне все это расскажете. Ну а я передаю слово Юлику. Он прямо сейчас выясняет, какие ошибки допускают люди при лечении кашля. Например, неправильно принимают лекарства. Юлик, рассказывай. Когда люди кашляют, они пытаются от кашля избавиться и при этом допускают множество ошибок. Например, принимают не те лекарства. Сейчас все узнаю. А вы проверьте, не совершаете ли их вы, когда пытаетесь избавиться от кашля. Ольга Андреевна, здравствуйте. Здравствуйте. Народовская Ольга Андреевна, врач-терапевт, кардиолог, клинический нутрициолог. Что это за ошибки? Давайте начнем с самых распространенных, которые не связаны с лекарствами. Люди, посещая общественные места, театры, общественный транспорт, учебу, работу и так далее, они, конечно же, пытаются подавить свой кашлевой рефлекс. Но это не нужно делать. Почему? Потому что тогда, когда мы кашляем, наш организм, наша дыхательная система стремится избавиться от того, что вообще-то нашему организму-то и не нужно. Это мокрота с бактериями, с вирусами и со всем прочим. Уединитесь, найдите какое-то укромное местечко, покашляйте в сгиб локтя или в платочек. Кашель не нужно подавлять, потому что это действительно очень важный механизм для нашего организма. Хотите кашлять? Кашляйте. Не подавляйте приступы кашля. Вторая ошибка – это использование очень популярных, распространенных народных методов. Горчичники, например, в частности. Но в лучшем случае это может быть неэффективно. В худшем случае горчичники что делают? Они нагревают нашу грудную клетку. Соответственно, бактерии, которые могут вызывать патологические состояния дыхательной системы, будут просто лучше размножаться. Болезнь будет прогрессировать, и человек просто начнет болеть еще сильнее и вызовет возможные осложнения. К таким средствам, конечно, относятся не только горчичники, но еще и наши любимые баночки из детства. Дышать над картошкой. В целом это считается довольно безопасно, но если переборщить с температурой, то, конечно, можно получить ожог дыхательных путей. Это тоже нам ни к чему. Поэтому очень аккуратно. Не лечим кашель народными методами. Третья ошибка – это как раз неправильное назначение лекарств. В частности, у нас люди любят увлекаться антибиотиками, конечно же. Дело в том, что кашель зачастую, в большинстве случаев, вызван именно вирусной инфекцией. Антибиотикотерапия на вирусы никак не действует. Поэтому вы просто себе можете усугубить течение вашей болезни. Каким образом? Ну, во-первых, это будет неэффективно, а во-вторых, антибиотики убивают хорошую, полезную микрофлору в нашем кишечнике, в которой вообще-то сосредоточено 70% иммунной системы. Поэтому зачем? Так делать не нужно. Антибиотики должны назначаться только по показаниям, по результатам лабораторных исследований, по вашему анамнезу и только у врача. Не лечим кашель антибиотиками без назначения врача. Ольга Андреевна, про антибиотики понятно, но в аптеке продается множество других различных лекарств против кашля. Какие из них эффективны, а какие нет? Существует множество видов кашля, и для каждого применяется своя линия терапии. Но многие принимают просто что-то рандомное, и в связи с этим кашель при неадекватной терапии может просто перерасти в пневмонию, воспаление легких. Это неприятно. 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 Давайте мы подготовимся и расскажем об этом попозже. А пока передаю слово Алене, она узнает, какие продукты не надо есть и пить, чтобы кашель не усилился. Если вы кашляете, то очень важно следить за своим питанием, потому что существуют продукты, которые провоцируют приступы кашля, делают его более болезненным и усиливают его в принципе. Поэтому от этих продуктов важно отказываться, чтобы ничто не мешало вам быстрее выздороветь. Поговорим с экспертом. Юлия Чехонина, врач-диетолог, кандидат медицинских наук. Юль, привет! Привет. Какие же продукты мешают нам быстрее выздороветь? Ну, первое, что нужно исключить, первое, что попадается на глаза, кстати, продукты, которые при пережевывании создают твердые мелкие частицы. Вот я сейчас говорю о семечках, орехах. Они при пережевывании все равно не измельчаются до необходимой степени, и их частицы достаточно имеют острые края, и это раздражает глотку и может способствовать развитию кашлевого рефлекса. Также некоторые виды выпечки, например, сухарики. Ну, в общем, все, что такое вот грубое.
Мелкая и грубая. Да. Семечки, орехи, сухарики. Все то, чем можно подавиться, даже не имея кашля и будучи абсолютно здоровым. Кроме того, раздражающим действием могут обладать газированные напитки, особенно сладкие газированные напитки. То есть, если мы хотим как можно быстрее избавиться от симптомов с кашлем, то лучше от этих напитков отказаться. И если есть необходимость при этом пить минеральную газированную воду, то лучше сделать так, чтобы газ из воды несколько улетучился. То есть открыть, стряхнуть поставить. бутылку, открыть, оставить ее на некоторое время открытую. И потом, когда газированность уменьшится, вот тогда эту воду можно принимать в лечебных и профилактических целях при кашлевом синдроме. Мгм. То есть газированные напитки у нас тоже нет. Но можно себя порадовать чем-то другими продуктами, которые могут нас не только порадовать, улучшить нам настроение, но и поддержать наши силы и силы нашей иммунной защиты. А помогут ли эти продукты ускорить выздоровление этого кашля, чтобы он быстрее ушел? Если мы правильно составим список этих продуктов, то они сделают все для того, чтобы восстановительный период продлился как можно быстрее, и чтобы мы как можно быстрее вернулись к активной жизни. Ну что ж, прямо сейчас мы пойдем составлять правильный список этих продуктов, а пока я передаю слово Маше. Прямо сейчас она выясняет, почему некоторым людям для того, чтобы перестать кашлять, нужно просто поменять подушку. Да-да, кашель возникает не только из-за разных болезней. Иногда мы сами виноваты, что кашляем, потому что допускаем несколько ошибок. Например, не следим за микроклиматом в доме или спим на неправильной подушке. А ведь эти причины легко исправить и перестать кашлять. Сейчас все узнаю. Алексей Леонидович, ну, рассказывайте, что значит мы неправильно следим за микроклиматом в доме и поэтому кашляем? Дело в том, что кашель может вызываться мелкими частицами пыли или фумитами. А пыль может состоять как из минеральных каких-то частичек, так и из микрочастичек нашего тела, кожа, которая с нас слетает, волосы и т.д. И это все может создавать такую вот взвесь в воздухе, которая не всегда видна глазом. Мы ее хорошо Я видим. пыталась в софитах сейчас ее найти. Мы ее как раз. хорошо видим в луче солнца, как там они совершают свое броуновское движение. Так вот, эти штуки, они могут как раз провоцировать настойчивый кашель. Вот, и избавиться от них можно только если регулярно проводить влажную уборку дома, а еще лучше поставить в спальню мойку воздуха. Что еще мы делаем неправильно, из-за чего часто кашляем? Опять же, вот как часть той проблемы, о которой мы только что поговорили, очень важно регулярно менять постельное белье. Потому что, мы так устроены, что у нас постоянно появляются новые клетки, и клетки умирают. В частности, умирает наш эпидермис, с нас сыпется это все, и если менять редко постельное белье, то фактически мы, ворочаясь, перетираем это все это летит в воздух. То есть очень полезно все-таки хотя бы раз в неделю постельное белье менять. Вы еще говорили про подушку, что надо поменять подушку. Когда человек лежит на низкой подушке, он наелся на ночь, и у него есть несостоятельность клапана, разделяющего пищевод, и желудок, желудочный сок может дотекать аж до носа. И из носа капать. И, кстати, вот как мы определяем, что у человека есть вот эта хроническая рефлюксная болезнь? У таких людей, как правило, кариес во рту возникает по внутренней поверхности зубов. Потому что желудочный сок, он кислый, и он разъедает эмаль. А как это вызывает кашель? Дело в том, что желудочный сок, он очень агрессивный. У него pH 1. То есть фактически, если ты неразведенным желудочным соком себе капнешь на штаны, дырка будет, прожжет натурально, будет вот такая дыра в джинсах. И представляете, вот это вот дотекает вот по пищеводу аж до носа. Естественно, он может вызывать пищевод и иногда даже вызывать в нем язвы. Рефлекторно кашель при рефлюксоэзофагите – это общее место, это очень частая причина. Очень эффективный метод – это просто, если у тебя эта проблема хроническая, положить под верхние ножки кровати вот по такой вот книженции. Вот. И вот этот небольшой уклон в 2-3 градуса, его иногда бывает достаточно, чтобы желудочный сок перестал затекать. Так, ну что, Алексей Леонидович, спасибо вам большое за рассказ. Ну а я передаю слово Юлику, он прямо сейчас выясняет, почему некоторые лекарства от кашля могут привести к развитию пневмонии. Что мы делаем, когда у нас кашель? Идем в аптеку и хотим купить какое-нибудь лекарство от него. Благо, этих лекарств сейчас огромное множество. Но не все они помогают при кашле. Более того, какие-то из них могут усугубить ситуацию и привести к воспалению легких. Ольга Андреевна, расскажите, пожалуйста, поподробнее.
Давайте начнем с довольно распространенного вида кашля, продуктивного. То есть по-другому его называют еще и мокрым, влажным, то есть с отхождением мокроты. Давайте представим, что вот эта чудесная банка вишневого варенья – это наша мокрота. А вот эта бутылка с водой – это муколитический препарат. То есть что это такое? Препарат, который разжижает мокроту и способствует ее более легкому выведению. Что происходит? Добавляем в баночку водичку, и мы видим, как эта мокрота разбавляется. И ей из дыхательных путей выходить будет гораздо легче. И есть второй вид препаратов, который также применяется при влажном кашле. Это отхаркивающие препараты, которые способствуют более эффективному очищению дыхательных путей от той самой мокроты, в том числе и уже разжиженной муколитиками. То есть при влажном кашле мы используем вот эти муколитики и отхаркивающие средства. Да, именно Вначале так. разжижаем, и чтобы легче выходило. Именно так, абсолютно верно. Но очень многие делают серьезную ошибку и принимают сверху препарат, который еще и блокирует кашлевой рефлекс. Что происходит тогда, когда мы сверху принимаем еще и противокашлевой препарат? Да? Вот мы эту мокроту разжижили. Мы дали ей свободный доступ к выходу, что называется, с дыхательных путей. И вот здесь как раз этот препарат это все блокирует. И мокрота никуда не уходит. И эта мокрота будет просто застаиваться и может привести к осложнениям, в том числе и к пневмонии. Не принимайте муколитики, это выводящие мокроту препараты, вместе с блокирующими кашель препаратами. Заключение следующее, что любые препараты при кашле должны назначаться только по рекомендациям вашего врача, после того, как он ознакомился с вашим анамнезом, с вашим видом кашля, прослушал вас, при необходимости сделал рентген или КТ, и только тогда вы уже можете спокойно принимать все препараты. Ольга Андреевна, спасибо большое за интересную, познавательную, наглядную беседу. Спасибо вам. А я передаю слово Алене, она узнает, какие продукты помогут облегчить кашель. Да-да, ученые выяснили, если вы простудились и вас замучил кашель, то важно добавить в рацион особенные продукты. Благодаря этим продуктам кашель будет возникать реже и прокашливаться будет проще. А что это за продукты? Юль Геннадьевна сейчас нам и расскажет. Итак, Юль, давай собирать тот самый правильный список продуктов, которые помогут нам с кашлем бороться. Предлагаю начать с горячего блюда. С первого горячего блюда. Наконец-то борщ. Ну, почти. Куриный бульон. На основе которого мы что делаем? Варим борщ или рассольник. Ой. Все, что захочешь, можно сварить на его основе. Да. Но сама по себе основа бульона – это небольшое количество белка и куриного жира. И вот такой состав делает куриный бульон, во-первых, полезным с энергетической точки зрения, нам очень нужны силы во время заболевания. Во-вторых, он является, по сути, жировой эмульсией, которая мягко обволакивает горло и способствует снижению кашлевого рефлекса. Ну и кроме того, он обладает прогревающим действием, что губительно действует на микробов, которые могут вызывать боль в горле и кашель. Курица, куриный бульон. Что-нибудь еще возьмем, может, какой-нибудь там напиток. Например, зеленый чай или какой-то травяной чай, например, с мятой, что очень важно во время болезни, седативно успокаивающий эффект. И дополнить этот чай корнем имбиря. Это я люблю. Это я люблю, Имбирь это вообще вкусно. считается народным средством для лечения простудных явлений, в том числе и сопровождающихся кашлем. И он тоже обладает таким отвлекающим действием. Он создает ощущение прогревания горла Ага. при воспалительных явлениях. Давай вот его возьмем, этот волшебный имбирь. Кроме того, в его составе присутствует биологически активное вещество гингерол, которое тоже обладает целым спектром негативного воздействия на болезнетворных бактерий, подобно фитонцидам чеснока. Отличные советы, Юль, спасибо тебе большое. Я уже побегу к ребятам, потому что я, как обычно, самая последняя. Спасибо, будьте здоровы. Спасибо, пока. Пока. Давно была в концертном зале имени Чайковского? Так. Один раз я, кстати, была. Пожалуйста, осторожно, Вот, горячий. спасибо, как раз мы замерзли. О. Я знала. Ребят, я узнала, что если вы простудились и сильно кашляете, обязательно нужно пить чай с имбирем. В нем содержится, сейчас, секунду, гингерол. Это вещество помогает расслабить мышцы дыхательных путей, и откашливаться тогда будет легче. А я узнал, что нельзя принимать ни в коем случае вместе муколитики, это препараты, которые помогают отхождению мокроты, и лекарства, которые, наоборот, подавляют кашель, потому что это может вызвать пневмонию. Я записала Да? тебя на видео. Ух ты. А я узнала очень необычную причину кашля. Оказывается, некоторые кашляют
Ты, кстати, еще кашляешь? Или уже перестал? Нет. В общем, может быть, ты просто недостаточно часто меняешь постельное белье? Оказывается, что в постельном белье у нас живут пылевые клещи, которые провоцируют развитие аллергии. И как раз одно из проявлений аллергии – это кашель. Поэтому постельное белье нужно менять минимум раз в неделю. Слушайте, программу записали, и кашель прошел. Отлично. Возможно, чай помог, а возможно, Машка смоталась, белье поменяла уже там. Не знаю. Здоровья, москвичи! Любите себя, своих друзей и свой город. Пока-пока. А ты что, я не про то имел в виду.